что если ты попадешь на приоре в Древний Рим, представь, ты на приоре, стук по крыше, и вдруг провалился сквозь время. 117 год нашей эры, император Троян, Колизей только открылся. Вопрос: ты для них бог или засланец с автоваза? В Древнем Риме твоя приора – это технологический апокалипсис. У них колесницы из дерева, лошади с рук, а у тебя 1,6 литра, инжектор, целлофановый коврик воняет китайским фенолом. Ты нажимаешь газ в пол, сенаторы в тогах будут в шоке. Но есть проблема: твой вечно горящий чек на панели для них, как письмена конца света. Глушитель отвалился. Они закричат: убейте этого коня, он больной. А если лопнет патрубок печки, скажут, что ты наслал проклятие фараонов. В итоге ты выходишь с ломом из багажника. Легионеры падают ниц. Тебя признают Гефестом, богом кузнецов. Все потому, что ты примотал бампер синей изолентой. У них нет слов для такой магии. Подписывайся, если твоя дрель-пищалка громче, чем римская боевая труба.